Привет всем, с вами ваша Silver Butterfly, серебряная бабочка. Любите ли вы грозу, так как я ее люблю? Я грозу обожаю. Я вот с детства обожала то чувство, вот когда воздух сгущается, и обычно она идет в начале мая, иногда даже в апреле, ну, в основном летом. И вот это вот грозовое, вот буквально перед грозой, перед дождем, вот это вот такое чувство, все в небе становится настолько концентрировано, вот эти запахи травы, воды, дождя, предвещение дождя, меня просто завораживает. И всему тому виной меня толкнул, опять же, вот этот вот дождевой аромат, Rain Day, дождливый день, на создание этого клипа. Ну так что ж, вот мы и начнем. Ароматы в грозу. Вот этот победитель и в то же время начальник, и в то же время как бы открывающий сезон грозы, Дерек Лэм, Тен Кросби, Rain Day. Я просто его обожаю. Я за последнее время так его пользовалась часто, что боюсь, что он уйдет на ура. Хорошо, что у меня еще есть заначка. Кто смотрит, допустим, американскую моду, Дерек Лэм не просто какой-то нишевик. Это бренд, это дизайнер, который выпускает шикарные очки от солнца, ну, я, по крайней мере, видела, одежду, и духи, конечно же, это как сопутствующий товар. Не из плохих, а очень даже редких и хороших. Жалко, что здесь, в Торонто, он не прижился, мало было рекламы, люди очень консервативны здесь во взглядах, и тем лучше для меня. Я его купила на скидке. Что же еще у нас такого грозового? Так. Ocean. Океан. Он мне очень напоминает мужской Кензо, но здесь больше как раз-таки вот такой вот грозы. Там больше моря, а здесь такая океаническая гроза, тоже такая вот, можно сказать, опасная, чуть ли не предвещающая страх, но в то же время меня почему-то в жизни страх подстегивает, и в маленьких дозах, конечно, я как бы этот страх использую в силу. Это очень трудно, как бы, но тем не менее перебарывайте свои страхи. А этот океан, Диметр, вам в помощь. Океанический запах перед грозой и даже во время грозы. Просто кайф. Не так часто я им пользуюсь, но потому что всего очень много. И это понятно. Вот. Это уже у нас будет более такое светлое море. Это Библос Маре. Я даже побрызгаю немножко. Это запах 2000-х. Вот когда пришла сахарная вата на небосклон, так сказать, парфюмерный, единственное, кто еще остались из свежачков и кто выживали из прошлого, это такие вот морские запахи. Потому что люди любят море, люди любят отдыхать у моря, получать положительную энергию. Здесь, в этом аромате, все. Вообще, Библос. Опять же, это дизайнер, дизайнерская марка. Иногда смотришь, дизайнерские парфюмы продаются намного дешевле
чем какие-нибудь самоделкины инди. Что такое инди? Это individual, то есть индивидуальный или сделанный как бы чуть ли не на коленке. Инди-парфюм, да. Но так как они в него вложили столько труда, им было трудно доставать сам материал, им трудно было разрабатывать и проталкивать его на рынок. То есть они должны хотя бы отбить свои деньги, чтобы остаться на плаву, это понятно. Но я не люблю совсем уж такие вот инди, которые выпускают в маленьком количестве, как говорится, для дома, для семьи. Потому что, почему? Потому что я все-таки люблю узнаваемые ароматы, и об этом я сделаю, скорее всего, отдельное видео. Но коснусь немного. Все-таки мне нужно, чтобы аромат был узнаваем другими людьми, которые тоже увлечены этим. И они бы тебя спросили: о, а на тебе вот это море? Да, на мне это море от Byblos. Кстати, у меня еще есть один недооцененный Byblos Cielo. Это небо. Опять же, здесь, вот казалось бы, должно быть небо такое вот все в травах, в таких вот горьких травах. Сейчас вот подумала, да, у меня еще два аромата не принесено, которое могло бы вполне под грозу, может быть, я принесу под конец. А здесь, наоборот, он такой сладковатый, в духе Angel Mugler, но здесь немножко вот этого светлого неба. Сейчас. Вот в этих тубах, вот этих железных, да, или каких они, аромат хранится миллион лет, и ничего с ним не стало. И что хочу сказать, что это в версии deodorant, но я иногда использую так, или так на волосы, или даже для поднятия настроения в комнате. Вот это море и небо, просто кайф, от Byblos. От Byblos у меня есть еще кое-что из парфюмов, но это мужское, и я отдельно делала видео, то есть для мужчин, ну и для женщин. Кто хочет, смотрите. Так, что у нас еще? Вот. Heaven. Ну, Heaven, так он и есть Heaven. Рай по-английски. Я сама уже хочу им брызгаться, хотя когда-то думала, что это только должно пахнуть от мужчины. Ну вот, если есть сексуальный мужчина на белом свете, то, скорее всего, это он. Вот этот вот Heaven. Просто обожаемый мною Heaven. От Chopard. Что же еще? Как ни странно, такой легенький ветерок, обожаю, просто кайфую. Я все думаю, а не закупить ли мне соточку, пока не поздно. Потому что аромат, ну, выше кайфа. Ну, настолько он дешевый, и поэтому люди думают по цене, то есть у людей предрассудки. Они лучше купят что-то за 500 баксов и будут вонять, чем купят за 20 баксов и будут благоухать. Вот как на это смотреть? Я смотрю вот так. Я хочу голосовать еще раз за вот этот вот зеленый чай. Как только я увижу большую сотку, я куплю. Потому что сейчас я не вижу вообще зеленого чая в больших сотках. Он ушел. Я хочу уж поливаться. Я хочу уж поливаться, так поливаться. Далее. У меня есть стрекоза от зоологов. И почему я выбрала стрекозу? Потому что, вот смотрите, стрекоза такая летает обычно тоже вот около водоема, и где влажно, и вот такая вот погода. Я помню по детству, они такие летали, так страшно было, и мы их ловили все равно еще как бы со страху, так цеплялись. Некоторые стрекозки темно-синие с зелененькими крылышками, некоторые стрекозки зеленые, какие они были красивые. Ну, были обычные, эти, которые вот пожарники, кто помнит, вот так ловили пальчиками, а потом их отпускали.
Вот было время. Интересно, вот что будет у детей наших детей, если наши дети этого даже не узнали? А что мы скажем здесь про dragonfly, стрекоза? Как перевести стрекоза? Dragon – это дракон, fly – это летать. То есть летающий дракон. Вот такого плана. Это сильнейшая, мощная сила в духе зоологов. Все, что я сейчас перенюхала, это нежные сады и нежные ветерки какие-то. Я не знаю, даже вот этот шторм, это ничего по сравнению с убойной стрекозой. Так, ну я немножко попробую нанести намазом, если получится, конечно. Это для мужчин. Вот не знаю. Иногда некоторые ароматы, хоть они юнисекс, но или я уже изменилась, или что, но я уже не потяну никакую стрекозу, если в мощных таких вот спреях я просто сама не знаю, что я буду делать. А тут расписано, что Cherry Blossom, Clover, Iris Lotus, Rice. То есть и цветение... Что-то я не унюхала, подожди. Цветение вишни, может быть, да, амбра, мох, вот здесь еще есть папирус, сандал, сандаловое дерево. И почему еще я выбрала? Потому что здесь написано rainwater в ингредиентах, то есть капли дождя или дождь, собранный как ингредиент, гелиотроп, лимон, альдегиды. И опять же, когда мы говорим об альдегидах, это вот предвестники вот этой вот страшной или завораживающей и очень волшебной магической грозы, вот которая у меня в голове. Я обожаю грозу и обожаю ветер. Из моего детства у нас вообще очень редко были ветра, потому что вы знаете, что в том городе, где я жила, это как в низине гор. И горы окружают полностью по кругляшку весь город. И чтобы туда вот ветер вот так вот зацепил, это надо действительно, чтобы стихия взбунтовалась. И чтобы уже что-то в мире взбунтовалось, чтобы до нас долетело. И как было это редко, и для меня вот это вот то, что редко, для меня уже кайф. Поэтому даже в природе я люблю редкости, хотя не разрушающие, конечно, потому что бывают природные редкости, которые нам не очень-то и нужны. И еще один такой же вариант от зоологов – мосс, мотылек. Так, ну, что могу сказать? Опс. Это в духе Виктора Вонга, в духе зоологов. Здесь немножко такая животинка, что это уже с наших времен. Та животинка 80-е, 90-е, и рядом не стояла с этой убойной. И потом я знаю почему. Потому что это ингредиент, по-моему, как чуть ли не патентный в зоологах. Не хочется говорить о деталях, но там идет что-то от такого суриката, который там где-то что-то делает, потом вот это все соскребают и, в общем, как-то консервируют, и какой-то момент вот сюда в миллидозах добавляют. Но мне этого уже достаточно. Да, я могу восхититься мотыльком, но как произведением искусства, не как пользователем. А я как бы все больше как пользователь. Знаете что? У меня просто наберется другая еще часть ароматов, что как бы горькие травы в период дождя или в период грозы, это я, наверное, сделаю еще, потому что примерно столько же количества наберется около моего столика. Единственное, что я еще забыла, вот это вот Blue Montana. Упс. Вот это я люблю. Вот эта светлость во флаконе.
куда бы его поставить. Хочется постоянно поливаться. И вот не not offensive, опять же, я прибегаю все больше и больше к ароматам, которые не обижают. И уже не могу выдерживать современные душные ароматы, хоть они будут очень интересны. Да, они у меня будут появляться в коллекции в виде самплов, но я не знаю, как себя саму раскрутить на бутылку, а потом просто ею наслаждаться я не смогу. Мне нужно, чтобы поливаться. Вот так вот сидишь, поливаешься, чувствуешь эту грозу, кайфуешь и передаешь этот кайф вам. Вот такие вот у нас грозные дела. Что я хотела еще показать, что я сегодня использовала в макияже. Это вот эти вот тени. Они на мне. Это мой тиз. И своя любимая блеск помада фиолет. И сверху тушь от Physicians Formula. Вот такой вот у меня имидж. Грозовой, но не грозный, надеюсь. Кстати, я сегодня в платье, могу пробежаться, но это я сделаю как-нибудь потом. А может быть, позже. А на этом я заканчиваю свой репортаж. С вами была Silver Butterfly, Серебряная бабочка. Всего доброго. Пока-пока. Маленькая приписка, как обычно. Начала делать английское видео и обнаружила, что я совсем забыла сказать об этих двух ароматах, которые принесла специально сюда для репортажа. Это Tiffany & Co. Love, вот именно вот эта любовь версия, и Arancio di Capri Acqua di Parma Blue Mediterranean. Что скажу про Arancio di Capri? Это такой запах средиземноморской атмосферы, на которой я не была, но я хочу. Здесь и магнолия, и само море. Это такое безобидное как бы море, не такое штормовое, да, но в то же время иногда же набегает ветерок, волны, вот это вот именно оно. Вот это вот оранжи. Я хочу, кстати, такую бутылку я бы взяла себе в свой арсенал, но я не знаю, когда все это использовать. Поэтому как бы я восхищаюсь со стороны. Кто-то подарил бы, я бы еще побрызгалась летом. А так специально нет. Единственное, что скажу, у кого мало парфюмов, вот это стоящий товар, потому что он не такой дорогой из дорогих, и в то же время интересный. И вот это вот Tiffany, по-моему, он из дорогих, ну потому что Tiffany, кто же не любит Tiffany украшения. Вот. Но я, кстати, не очень люблю, потому что у меня их нет. Ладно. Так вот, я хочу все-таки понюхать вместе с вами еще разок. Потому что почему я вдохновилась-то всем? Сначала я подумала, что вот этот вот грозовой аромат, а потом у меня всплыл в памяти именно вот этот, который я недавно освещала. Но я хочу еще. Это такой сладкий, в то же время кисловато, такой ветреный аромат. Очень летний, очень классный. Вообще Tiffany постарались. Первый Tiffany мне не зашел. Я его даже делала репортаж, но он для меня химичил и так далее. А вот этот, они поработали на славу, и этот аромат у них удался. Love, любовь. Вот, в принципе, и все, что я хотела сказать. Единственное, что в английском видео я еще встала и показала вам платье. Но я потом пробегусь в другой комнате, потому что мне нужно расчистить здесь кресло, потому что я собиралась к вам на свидание. И накидала столько одежды, что придется еще час целый работать над гардеробом. Всем всего самого хорошего. Это уже точно пока-пока. С вами была Silver Butterfly, Серебряная бабочка.
пробегусь. Наконец-то я могу вам показать, как я выгляжу. И даже вот такие туфельки. Наконец-то все сошлось. С вами Silver Butterfly, серебряная бабочка. Такая сумочка. Еще вот такая, которую можно надеть на плечо или просто вот так походить. И вот еще такая сумочка, которую можно через плечо, которую я очень обожаю. Armani